Сегодня у меня вот такой вот бей. Мне брат это на вискасе коды, у меня все было офигенно. Ставим вот это вот. Так. Ну все, надо искать. Атаку никого не ждать. Не есть. Возьму циклопа. Ребят, я в этот раз выиграл второй раунд. Я сразу выиграю, ребят, потому что я его могу сейчас закрыть. Погнали! Можно забирать сферы, ребят. Проиграл! Циклоба! Жаб был.
мы его просто выиграем. Ребят, не берите циклоповый слабый. Не берите циклоповый слабый. Что? Циклоп, правда, слабый, ребят. То, что его можно не брать. Так. Даю вот эти. Так, я хочу себе создать соперника. Я беру император Формауса. О чем же еще не думает, когда мужчина уходит? Да, пожалуйста. Защитного типа. А он атакующего. Ребята, Я сейчас найду... что могу сказать? Я не выиграл. Один победчик. Конечно, да, плохой. Джервик, я сейчас выйду. Часа кружит именно.